Большим пальцем ты сносишь купюры угу. и даешь щелоку в руки. <клышко> все, и вы расходитесь если могу, говорят. Все. И то и того. 600. <с> чистой прибыли. Ловкость рук и сплошное мошенничество менялы. Одна из древнейших профессий. Начиналось все довольно пристойно, когда монеты одного государства менялись на монеты другого. Но все изменилось с появлением бумажных денег. Подходите вы к обменному пункту, и вам нужно обменять деньги. Я уже знаю, сколько здесь. Я уже знаю, на какую сумму можно вас обмануть. В первую очередь, я должен обязательно пересчитать купюру для того, чтобы вы, вам, вам их передать. Я вам передаю деньги. Я вам передаю. И здесь уже одной купюры не хватает. Она у меня в руке. Да, но я ведь пересчитаю. Да, но меня уже не будет. Правозащитник Михаил Гулаг широко известен в узких кругах. Уже 8 лет он специализируется на разоблачении мошенников всех мастей. Второй способ э, ломки, он более удачный для преступника, потому что в этот момент можно ломать не одну купюру, а две-три. То есть если я вижу, что гражданин, ну, полный балбес, ну, вот полный вот доверчивый человек, тогда я его ломаю вторым способом. Его нужно обязательно левой рукой отвлечь. Я ему отдаю эти деньги. Ведущий с ним. Ну, чаще всего не считают, конечно, но если день. считают меня уже день. за день, я не хочу говорить я, а имеется в виду преступники, заламывают до 2000 долларов, до 5000 долларов. То есть очень выгодный бизнес. Чаще других сломщиками купюр сталкиваются продавцы. Вот, мы видим, как к кассе подходит молодой человек. Он отвлекает внимание, секунда, и часть денег уже у него в кармане. Менялы же высшей категории превратили искусство выманивания денег в настоящую магию. Мало задержать менялу. Нужно еще доказать, что он мошенник. В противном случае единственное, что ему грозит, административный штраф 748 гривен. Для того, чтобы составить такой админ-протокол, во-первых, надо зафиксировать момент обмена. Я думаю, что работники милиции знают их лицо. и... Возможно, участковая или патрульная служба имеет какое-то материальное поощрение тех людей, которые незаконно стоят возле обменников и меняют валюту. Выискивают потенциальную жертву мошенники и через интернет. Объявлений «куплю валюту по выгодному курсу» в сети множество. Ну а дальше при встрече вход идут проверенные годами способы. Ну а если без помощи менял уже не обойтись, то обращайтесь к тем, кого знаете сами или ваши друзья. Ну и, конечно, ни в коем случае не давайте свои деньги для пересчета в чужие руки.